Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас в гостях необычный гость. Сегодня в гости к нам пришел депутат Государственной Думы Владимир Владимирович Бурматов. Здравствуйте, Владимир Владимирович! Вот для меня это очень важно, что вы к нам пришли, потому что вот в тот самый момент, когда мы даже не знали, что нам делать, как же нам дальше выплывать, как вообще потихонечку мы как-то это все выстраивали, и никто нам не помогал. И вы появились вот сами, мне такое ощущение, что вы так смотрели на нас, и вдруг где-то у вас мелькнуло нам помочь. Вот меня в тот момент это очень сильно удивило, потому что все люди, к кому мы обращались, нам никто не помогал. Почему вот вы на нас обратили внимание? Ну, случайного в жизни, наверное, ничего не бывает. И с «Играй гармонию», в общем, у меня тоже достаточно длинная история связана, которая началась даже, наверное, еще не при мне, а при моих родителях и при вашем папе. Так вот распорядилась судьба, что мои родители имеют отношение к музыке, и мой папа дружил с Виталием Абрамовичем. А потом я познакомился с Виталием Абрамовичем, это был 2016 год, я очень хорошо это помню. Это была моя вторая кампания по выборам в Государственную Думу, я шел второй раз избираться. И он мне тогда здорово помог. Мы провели много концертов вместе, и всегда он на концертах вспоминал моих родителей. И это было так очень тепло и по-доброму. Но поскольку в детстве, понятно, я его тоже наблюдал, и отец мне про него рассказывал, про то, что он делает, какое-то большое дело по популяризации народной музыки, фольклора нашего, народных инструментов, народной песни, наших уральских талантов, челябинских талантов. Вот. А здесь вот так получилось, что я уже, в общем, вырос и, значит, пообщался с ним лично. Но он, конечно, производил впечатление вот просто. Он влюблял в себя всех вокруг. Это был дар ему, это была, значит, его судьба. Вот. И как-то вот мы так с ним сошлись прямо с первого раза, хотя у нас приличная разница в возрасте, и мы явно относимся к разным поколениям, но совершенно точно говорили мы на одном языке. И потом, когда я узнал о том, что вы возрождаете папино дело, у меня как-то даже особо и мысли не возникало. То есть вот вы спрашиваете, как я там принял решение о помогать. Я его не принимал. Это было само собой разумеющееся. Я, наверное, я по-другому поступить не мог, потому что я бы тогда и предал дружбу наших родителей, и предал бы свою дружбу с Виталием Абрамовичем Вольфовичем. Вот, в общем-то, вот так вот это все и получилось. Добрый день, дорогие мои друзья. Сразу же хочу сказать, что я очень-очень вас всех люблю. Мне очень приятно, что вы меня любите. Ну и я бы хотела вам задать один такой нескромный вопрос. Вот сейчас выступал перед вами ваш замечательный, ваш многоуважаемый депутат Владимир Владимирович Бурматов. Как вы его любите? Вы можете мне сказать на это? Он вот сейчас слышит это, представляете? Я думаю, его нельзя не любить, правда? Вот какая у нас сейчас техника, что он 2 часа назад был в Москве и 2 часа уже здесь, в Челябинске. И он готов? Это помните, мультик такой есть. Вашу маму, говорит, и там, и тут показывают. Вот до чего техника дошла. Спасибо вам, Владимир Владимирович. Вот знаете, я еще хочу что сказать. Владимир Владимирович, я вам благодарна за то, что... Вот лично я благодарна за передачу «Искры камина». Вот что вы могли собрать такой зал. Понимаете? Это много значит. Либо сейчас бы люди отдали бы 350-400 рублей, да? Или они сейчас пришли сюда бесплатно и могут отдохнуть, поднять настроение и себе,
и своим депутатам, которые для них работают, ну и, конечно же, артистам. И я думаю, сейчас мы споем все вместе с вами. Как мы любим с вами Владимира Владимировича Бурматова. Поем все вместе. Огней так много золотых на улицах Саратова, парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Ох, рано он завел семью, печальная история. Я от себя любовь таю, а от него тем более. Я от себя любовь таю, а от него тем более. Его я видеть не должна, боюсь ему понравиться. С любовью справлюсь я одна, а вместе нам не справиться. С любовью справлюсь я одна, а вместе нам не справиться. Я от него бежать хочу, лишь только он покажется. А вдруг все то, о чем молчу, само собою скажется. А вдруг все то, о чем молчу, само собою скажется. Огней так много золотых на улицах Челябинска, парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Спасибо вам большое. Я хочу вам рассказать. Мы провели 90 концертов, сняли огромное количество талантливых людей. И главное, вот что я хотела сделать и что я одна сделать не могла. Вот, ну, знаете, ты можешь сделать много, но не все. И вот все эти концерты, они были бесплатные. Все до одного. И все жители Металлургического района знают, что концерты, на которых идут съемки передач «Искры камина», всегда бесплатны. Наверное, вот в своей жизни, вот я для себя это определила так, что в социальном плане это мое главное достижение. Я одна без вас его бы сделать не смогла. Ну, Полин, это общее, я считаю, дело. Мы продолжаем то, что начал делать ваш отец. Я считаю, что дело это хорошее. Мы однозначно
этим дальше будем заниматься. Если посчитать сейчас, сколько людей пришло вот на эти 90 концертов, ну, это, в общем-то, сделать достаточно несложно, это уже десятки тысяч человек. Мы посчитали, больше 60. Ну вот, я не ошибся, 60 тысяч человек стало участниками этих концертов. Да. Огромная цифра, причем это же люди старшего поколения, это пенсионеры, у которых нет возможности прийти на концерт, заплатив за это деньги. Да, ну, у многих, была бы вообще. такая возможность, они бы это делали, они бы ходили, и не было бы никаких проблем. Но фактически это люди, которые либо будут оторваны от этой культуры нашей народной, исконной, традиционной, любимой, поддерживаемой. Но не дадите соврать, я же практически все вот эти вот концерты лично посетил. Да. И та вот атмосфера, которая там царит, когда там, к середине начинает весь зал танцевать, буквально, там никто уже не сидит на месте, вот это самая большая награда, которую мы можем получить. Мы это делаем для людей, мы там на этом ничего не зарабатываем, более того, мы в это вкладываем деньги и дальше будем вкладывать для того, чтобы поддержать народную музыку, нашу национальную культуру, нашу народную песню, наши коллективы, чтобы это все сохранить, потому что, ну, кто мы будем, если мы этого не сделаем? А еще они все поют. Вот я считаю, вот общее хоровое пение, когда зал 650 человек, все хором начинают петь, это единение народа. Единение народа. И мой папа, он все время говорил, что те люди, которые любят играть гармонию, ходят на эти концерты вот народной музыки, они не уезжают за границу. Ну, даже если они туда уедут, они с собой даже если они туда уедут, они с собой привезут часть нашей культуры, и это тоже очень неплохо. Ну, а вообще, вот по-честному, но когда мы только эти концерты не проводили, было хорошо, проводили, были какие-то кризисы, там, проводили, праздники проводим, значит, только отступила эта пандемия, мы проводим. Главное вот это, главное то, что люди понимают, что есть место, есть программа, ну, я это условно называю там, программой «Играй гармонию», «Искры камина», да, где можно собраться, там тебе будут рады, там будут твои единомышленники, люди, с которыми вот ты на одной волне, с которыми можно петь, танцевать, а самое главное быть собой. Это дорогого стоит, понимаете? Вот, потому что мы настолько разобщены, мы настолько вот как бы окуплены в своих проблемах, заботах, тревогах, неурядицах, что вот эта возможность просто побыть собой, просто попеть, просто потанцевать, просто забыть обо всем, она, на мой взгляд, дорого стоит. Никто тебя не любит, так как я. Никто тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя, но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? Всем ты делишь печаль, но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? Всем ты делишь печаль. Ну кто тебе сказал, что нынче осень и золотые листья на земле? Ну кто тебе сказал, что ровно 8 я не приду, любимая, к тебе? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят?
печаль, но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? И вот стою в вагоне у окна, а за окном чужая сторона. И вспомнил я тогда твои глаза, любимая, хорошая моя. Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? С кем ты делишь печаль? Но с кем ты делишь печаль? Очень многие бабушки, которые приходят к нам, у них настолько грустные глаза, а выходят, у них глаза светятся. Мне это очень хорошо известно, потому что все эти бабушки, которые приходят к нам на концерты, они до этого или после этого, они приходят ко мне в депутатскую приемную на прием граждан. С вот такой вот пачкой проблем, с вот таким вот ворохом отписок, потому что их уже отфутболили там, сям, от них отвернулись там чиновники, значит, их там какие-нибудь коммунальщики, врачи, управляющие компании, не знаю, там приставы, там еще кто-нибудь, понимаете? И они вот с этим багажом проблем приходят. Прием граждан у меня самая большая очередь. То есть очередь вот сейчас, на сегодняшний момент, стоит 100 человек. В приемную люди ждут просто приема, при том, что я принимаю каждую неделю. И все равно 100 человек очередь. Потому что люди видят, что мы не отмахиваемся, мы решаем проблему, потому что мы понимаем, что для них мы последняя инстанция. То есть если не поможем мы, люди потеряют просто веру. И я очень горжусь тем, что у нас практически все истории решаются положительно. Приходят люди, которым там отказали в лечении, в срочных операциях, у которых там детям, внукам отказали в медикаментах положенных. То есть приходят чаще всего просить не за себя, приходят просить за тех, кому еще тяжелее. И приходит бабулечка, а оказывается, она пришла просить там за своего соседа, у которого он получил пенсию, пошел в магазин, а у него вытащили из кармана всю эту пенсию, он даже ничего купить не успел. И он остался без денег, и непонятно, как жить. И наши вот волонтерские отряды там взяли над ним шефство, и мы его, значит, снабжали продуктами. И таких историй миллион. Я вот могу рассказывать. Самые, конечно, такие тяжелые, и которые мы не оставляем без внимания, это история с детьми связана. Потому что приходят вот внуки, иногда тяжелое заболевание, в медикаментах отказывают, в лечении отказывают, в реабилитации отказывают, отовсюду болят. Занимаемся, лечим, помогаем. А вот она и заиграла 25 на 25. А вот запели, заплясали мы с Илюшкою опять. Вот-ка! Ой, спасибо тебе, мама, что веселой родила. Хоть горе, хоть беда, мы веселые всегда.
потихонечку дробить. Настроение такое у кого-нибудь отбить. На столе стоит бутылка, а в бутылке керосин. Не сама плясать я вышла, меня Ваня проводил. А меня сватать приезжали на хромой кобыле. Все приданное забрали, а меня забыли. Оттуда показались, это, наверное, мой и твой. У твоего штаны упали, мой поддерживать рукой. Говорят, что я румянец, говорят, что я белюсь. Я в реке при всех умоюсь и в лице не изменюсь. А я надену 40 юбок, буду ровненькая. Ой, спасибо гармонисту за игру игручую. Я приду на утро есть картошку рассыпучую. Желание помогать приходит тогда, когда появляется возможность. Я из обычной совершенно семьи, родители, учителя, работали в школе, преподавали, папа был директором школы. Ну, то есть каких-то возможностей, которые есть там у людей, которых принято называть олигархами, у меня точно нет. Но когда у меня появился статус депутата и возможность в какие-то вопросы вмешиваться, оказывать влияние, решать и так далее, ну вот я этой возможностью начал пользоваться не для того, чтобы там денег заработать или там дом большой себе построить, а для того, чтобы ну как-то раздать вот то, что положено людям по закону. У меня, да, то, что я могу им отдать. И вот это вот большое количество людей, которые сейчас, вот вы говорите, значит, просто так не приходят. То большое количество людей, которые к нам приходят в приемные просто так, это самая большая награда. Почему? Потому что это значит, человек пришел, тот, которому его вопрос решили, с его проблемой ему помогли, и он пришел просто сказать, что вот все, моя проблема решена, вы вмешались, помогли, вот все получилось. Это самое дорогое.
сейчас приходят, значит, ну, кто-то поблагодарить приходит, кто-то беляшей там принесет, или там пирогов напечет, яблок там принесет. Но это от чистого сердца. А самое, знаете, ценное, наверное, когда приходят и за руку приводят там соседа, говорят, а вот теперь ему помогите. Или родственники. Потому что приходили и откровенно говорили, мы уже не верим. Мы к вам пришли вот просто, ну, как бы, потому что уже больше пойти никуда. Но мы не верили, что вы нам поможете. А сейчас вот увидели, что мы реально включились, реально решили проблему, реально занимались этой историей, реально довели ее до конца. Говорят, а теперь вот ему еще помогите. У нас в передачу приходят письма. Вот то, что люди помнят хорошее, это правда. Потому что писем приходит очень много. Мы сейчас, как все модные, мы завели себе сайт. У нас есть такая возможность с любой точки вообще мира написать нам письмо, кнопочку нажать, и мы его тут же получаем. И иногда приходят письма, в которых люди рассказывают про то, что вы для них сделали. Они просят просто песню поставить. Я вот вам сейчас просто зачитаю. У нас пришло письмо от жительницы Низепетровска Атаны Ивановны Кузьминой. Она нам рассказала, что вы помогли для ее папы организовать лечение. Вот она пишет так. Мы живем в деревне, поблизости хороших специалистов нет, а папе требовалось качественное лечение, у него проблемы с сердцем. И только после обращения к депутату Госдумы Владимиру Бахматову нас перевели в Челябинск, сделали операцию, спасли папе жизнь. И вот она говорит, что в нашей передаче они слышали песню «Ой, мороз, мороз», и это ее папа любимая песня. И вот они попросили, что вот папа вылечился, и вот она написала письмо, что поставьте, пожалуйста, для него песню «Ой, мороз, мороз». Мы, конечно, «Ой, мороз, мороз» поставим. У нас такая песня есть. Мы ее на наших концертах сняли. Даже у нас не одна версия, а несколько их есть. Но, знаете, это же ведь очень важно, когда люди помнят вот добро. И это наша реальность. Это важно очень. Дай бог, я очень рад, что и здесь удалось помочь. Но еще раз говорю, вот вопросов, связанных с медицинской помощью, наверное, Больше всего, да? Ну не больше всего, но точно это в тройке. Проблем вот наряду с проблемами ЖКХ, там, управляющих компаний, проблемы с обеспечением медикаментами, медицинской помощью, они возникают постоянно. И, но что такое проблемы там, в ЖКХ? У них там топит подвал. Вот там занялись, помогли отремонтировать там, и так далее. Подвал топить перестал. А чем отличается вот эта история? И там, тысячи других, с которыми там, нам обращались, и удалось помочь. Жизнь удалось спасти человеку, понимаете? И не только у него жизнь по-другому сложится, которая могла, к сожалению, оборваться. Все его родственники, вот, они как-то сейчас себя по-другому чувствуют. Вот ради этого стоит работать. Но у нас «Ой, мороз, мороз».
красавица ждет меня домой, ждет печалица, ждет меня домой, ждет печалица. Я приду домой на закате дня, обниму жену, напою коня, обниму жену, напою коня. Ой, мороз, мороз, не морозь меня, не морозь меня, моего коня, не морозь меня, моего коня. У нас пришло письмо от ветеранов из Верхнего Уфалея. У меня очень большая просьба всем тем людям, которые пишут нам письма. Пожалуйста, пишите, кто вы такие, потому что вот пришло письмо ветераны Верхнего Уфалея. Ну напишите имена, фамилии, как вас зовут, как что, потому что не оставили телефон, и мы, к сожалению, не смогли связаться. А письмо на самом деле очень интересно. И вот они написали, что уже очень много лет любят передачу «Из-под камина». И Виталий Абрамович Вольфович был для нас как родной. Он умел рассказать о русской культуре с душой и добротой. Очень рады, что его дело продолжается. И у нас опять есть возможность вот так запросто написать письмо, попросить включить любимую песню, послушать. И вдвойне было приятно увидеть эту передачу на нашем уфалейском телевидении. Это настоящий подарок для нашего города. Мы очень любим наш город, радостно видеть, как он меняется в лучшую сторону, а наше любимое место для прогулок теперь детский парк, который нам благоустроил Владимир Бурматов. Мы там встречаемся и поем любимые песни. Вот только гармонии нам не хватает. Будем благодарны, если вы включите для всех жителей Верхнего Уфалея песни под гармонь. Песни под гармонь у нас всегда есть, их очень много. Вот, естественно, мы выберем. И вот хорошо, что мы выходим в Верхний Уфалей. Верхний Уфалей такой замечательный, небольшой город Челябинской области. Это я рассказываю всем тем, кто не живет в Челябинской области, который даже не знает, что такое Верхний Уфалей. Маленький, замечательный город. И там теперь есть классный парк. Скажите про парк. Ну, там действительно был такой пустырь, на который было страшно зайти. Это самый центр города, представляете? Ну, то есть, там, ну, это как если бы, не знаю, Красная площадь в Москве бы заросла бы бурьяном и травой. Такое же позорище было. И где-то года 3 или 4 назад мы начали этим парком заниматься. Я вот буквально несколько дней назад там был, получилось сделать хороший парк, мы еще не закончили. Еще пару лет будем заниматься, там будет супер. Но самое главное, что мы такие парки сейчас сделали практически во всех территориях нашего избирательного округа. Мы сейчас в этом году начали заниматься парком в Кыштыме, не закончили еще. Мы в Кыштым сниматься поедем. Вот, побывайте там обязательно. Да. То есть то же самое в наших территориях, которые в Челябинске расположены. Там Тракторозаводский, металлургический район города Челябинска, там уже по несколько парков и скверов только за последние 4 года появилось. В Снежинске сделали шикарный парк на набережной. Прям такая длинная прогулочная зона, изумительная просто. То есть мы во всех практически городах, которые входят и районах в наш избирательный округ, мы сейчас благоустроили парки. Почему? Что вот они пишут, они там собираются. Да, они пишут, что они там собираются теперь. Точка притяжения становится. Причем вот в Уфалее я был в парке,
Здесь бабушки сидят кружком. Я подошел с ними, пообщался. Нравится, нравится. Значит, там дети на качелях качаются. Здесь мамочки с колясками. Никто никому не мешает. И у всех как клуб Своя по такая. интересам. Но вот городская среда, она так и должна устроиться. А мы моху хоронили, всю посуду перебили. Эх, барыня ты моя, сударыня ты моя, барыня ты моя, сударыня ты моя. А мы моху отпевали, куски дудки поломали. Эх, барыня ты моя, сударыня ты моя, барыня ты моя, сударыня ты моя. А мы муху закопали, громко плакали, рыдали. Эх, барыня ты моя, сударыня ты моя, барыня ты моя, сударыня ты моя. Хорошо, что околела, всему миру надоела. Эх, барыня ты моя, сударыня ты моя, барыня ты моя, сударыня ты моя. Мы ежегодно благоустраиваем порядка 150 дворов на территории нашего округа. 150 дворов каждый год, и так 4 года подряд. Слушайте, это по 10 дворов в месяц, даже Ну, больше. это все, ну, понятно, в летний период мы благоустраиваем, но это стоит огромных денег. То есть где-то 1,5 миллиарда рублей в год мы приводим из федерального бюджета в бюджет Челябинской области на благоустройство. Мы выбиваем эти деньги для того, чтобы это можно было сделать. Парки, скверы, зоны отдыха, значит, детские площадки, спортивные площадки, хоккейные корты. Это все вот 4 года, сколько я представляю интересы жителей своего избирательного округа, потому что когда я в 2016 году избирался, когда вот мне как раз Виталий Абрамович помог стать депутатом, поддержав меня, я получил 20 тысяч наказов. Я вообще не представляю, как Это, это столько получить. то есть это вот стопа, но, конечно, были и повторяющиеся наказы, были там наказы, под которыми несколько сотен человек, например, подписывались, ну, например, там реконструкция там того же Сада Победы в Челябинске или реконструкция парка, названного именем моей коллеги по Государственной Думе, первой женщины космонавта Валентины Терешковой. Мы это все сделали, реконструировали и тот, и другой парк. Там тысячи людей подписывались даже. Но в целом было собрано 20 тысяч наказов. Из них мы на сегодняшний день выполнили уже 18 тысяч. Больше 90% мы сегодня отработали. И вот буквально месяца 4 нам еще надо, чтобы отработать оставшиеся 2000 наказов. И я уже отчитаю тогда перед людьми, что вот вы меня выбрали, доверили, представляете ваши интересы. Я отработал все, что вы поручили. А дальше будем собирать наказы на следующую пятилетку. Все новое – это хорошо забытое старое. Вот как в Советском Союзе пятилетками работали, мы к этому вернулись. То есть сейчас вот мы за 4 года с небольшим выполняем наказы той пятилетки, то есть с опережением даже графика чуть-чуть. Идем и начинаем планировать следующую. Я же не в кабинете с людьми общаюсь. Я хожу по дворам, встречаюсь с ними. У меня иногда в день там 6-7 встреч по дворах проходят. Сотни людей выходят, целые исходы граждан получаются. И мы общаемся непосредственно, без купюр. И они обращаются сейчас уже с новыми просьбами. И говорят, вот, а вы нам вот это вот еще сделайте. Это самое дорогое, что только может быть. Почему? Потому что в 2016 году, когда они писали наказы, они говорили, вот все наказы собирают, понятно, что они забывают на следующий день после выборов.
Ну, так сложилось у нас, такая вот была плохая политическая традиция. На следующий день после выборов мы с помощниками сели рядом с вот этой стопой из 20 тысяч наказов и начали их структурировать. Это благоустройство, это Медицина. ремонты школ, это ремонты больниц, это замена окон в социальных учреждениях и так далее. Мы все структурировали, выделили приоритеты, начали работать по этим приоритетам. И в итоге мы вышли на то, что мы сейчас всю вот эту вот тонну наказов мы выполняем. Люди выходят с доверием, и у них вот этих вот поручений будет гораздо больше. Поэтому мы готовимся к тому, что, значит, следующий период для нас будет еще сложнее, потому что не оправдать, это мы права не имеем, значит, наша задача где-то найти еще больше ресурсов. Несмотря на то, что сейчас все сжимается из-за пандемии, из-за коронавируса, экономика укожилась, и денег становится меньше, а задач меньше не становится, проблем у людей в пандемии меньше не стало. Я единственный депутат, который не прервал приемы во время пандемии. Ни на день. Потому что вот эта вот очередь, 100 человек, она ждать не может. Там у людей проблемы с тем, что умирают родственники, Да. выселяют из домов. У них, значит, там коллекторы насчитали кредиты с тысячами процентов там, в месяц и так далее. Они ждать не могут. Им что пандемия, что не пандемия, им жить надо. Поэтому, когда было совсем тяжело, мы проводили приемы по скайпу в режиме видеоконференции. Я видел человека, человек видел меня. Мы не контактировали, мы берегли наших заявителей, но ни на день не прервали прием. А как только стало можно, когда вот эта острая волна пандемии спала, всем маски, респираторы, перчатки, антисептики, социальная дистанция, но возобновили личные приемы сразу же. Самыми первыми возобновили. Вообще, это интересная история приема депутата по скайпу. Это очень эффективно оказалось. Это очень эффективно. Мы, Я считаю, что это более очень- того, ведь ко мне едут люди, значит, не только с территории моего избирательного округа, едут из городов, которые, ну, вообще ко мне никак не относятся. И я их что, выгоню? Я им что, откажу? Мы принимаем всех.
И когда я прихожу там, на телевидение или на радио, нам в прямой эфир звонят и тоже обращаются с просьбами. И мы тоже это воспринимаем как обращение граждан, мы тоже на них реагируем. У меня социальные сети, Инстаграм, Твиттер, ВКонтакте, туда пишут сотни обращений в день. И у меня общая статистика, я ежедневно от 200 до 400 обращений получаю. Я иногда подписываю в день кипу просто депутатских запросов для того, чтобы заставить прокуратуру, полицию, надзорные ведомства, жилищную инспекцию вмешаться и проблемы граждан решать. Но если они по-другому не реагируют, значит приходится это делать депутатскими запросами. Подруженька, ты услышь, любимая, ты открой на улицу окно. Или ты не видишь, или не замечаешь, что я жду тебя давным-давно. Владимир Владимирович, я подписана на ваш Инстаграм. И все время там вы пишете истории про животных. И знаете, вот я читала одну, другую, следующую. И вдруг я в какой-то момент поняла, что когда ты меняешь, вот знаете, чтобы изменить мир, нужно менять его понемножечку, по чуть-чуть. Ты сделал один шаг, ты сделал следующий шаг. Ты приучил людей к тому, что не надо обижать животных. Они не обижают животных, они начинают не обижать своих стариков.
И это очень важный такой аспект, когда мы проявляем человечность. Вот у меня есть такое ощущение, что с появлением таких сильных, мощных социальных инстаграмов мы становимся человечнее. Но гуманность же, она не бывает по отношению к людям или по отношению к животным. Гуманизм сам по себе. То есть человек, если он добрый, он по отношению к всем добрый. И к детям, и к старикам, и к родителям, и к незнакомым людям, и к животным. Поэтому вот эта вот тема, она мне действительно близка, защиты животных, заботы о братьях наших меньших. У меня сейчас вот, собака, которая у меня живет, я ее забрал из приюта. Но у нее очень тяжелая история. Ее там били живодеры, вся она битая, значит, перебитая. Ей пришлось ампутировать почку. Вот мы ее оперировали, таскали по ветеринарам, вырезали ей там несколько мышц. Ну, не буду рассказывать подробности. В общем, достали ее с того света. Буквально. Она сейчас живет. Ну, самое доброе и самое верное, самое замечательное существо на белом свете. Но я знаю просто, что миллионы людей, вот, ну, кто-то подкармливает котов у себя там в подвале или в подъезде, просто потому что он не хочет дать замерзнуть и умереть от голода зимой живым существам. Что он не делит живых существ на людей и не людей, на двуногих там и четвероногих. Живое существо, оно и есть живое существо. Вот, поэтому я за то, чтобы ко всем относиться с добром, и то, что нам удалось сделать действительно еще и в плане законодательства, Это вообще, я считаю, для что это защиты грандиозно. животных. Мы приняли закон об ответственном обращении с животными. Мы ввели уголовную ответственность реальную за жестокое обращение с животными. Теперь живодерам до 5 лет лишения свободы дают. Мы добились принятия поправки в Конституцию, которая защищает животных. И Россия стала второй страной в мире после Германии, в которой в Конституции, в основном законе страны, записана поправка, защищающая животных. Но это огромный шаг вперед. И это не про животных, это про нас с вами. Потому что нормальное отношение друг к другу начинается с нормального отношения к братьям нашим меньшим. Не будет этого, Слава. не будет ничего. Да. Совершенно верно. Почему люди так трепетно относятся к четвероногим? Почему их считают членами семьи? Почему человек, который обидел животное, он никогда не будет принят в обществе, его всегда будут считать живодером, отморозком и подонком? Потому что животное слабое. Оно не может за себя постоять. Оно не может пожаловаться. Оно не может себя защитить. Ну, что там может сделать маленький крошечный котенок против огромного 2-метрового верзила? Да ничего, у него нет шанса. Добрые люди могут дать ему шанс. Поэтому я хочу сказать огромное спасибо, во-первых, всем, кто помогает нам. Настоящая армия. Вот мы буквально недавно провели акцию по пристройству животных, бездомных животных. Просто организовали такую ярмарку, называется «Не покупай, возьми из приюта». Так, у нас сейчас 19 животных пристроено благодаря вот этому проекту. Представляете, 19 жизней просто спасено. Вот так вот пришли добрые люди, взяли себе животных, которые бы погибли, у которых не было дома, у них не было крова. Теперь у них есть хозяева и заботливые руки. И вот таким людям надо огромное спасибо сказать. И я бы сказал, надо им памятник поставить, но Я думала, что памятник им когда-нибудь точно мы поставят. это сделали уже на самом деле, потому что мы с ними посадили деревья вместе и Это заложили такую аллею добрых людей, да. И представьте, вот они потом со своими питомцами будут приходить туда и вот видеть, что они не одни, потому что там много-много-много деревьев. Это значит много-много-много хороших людей. Здорово. Владимир Владимирович, я же знаю, что вы умеете играть на баяне. А тут у меня, значит, народ ходит все время и говорит: ой, нам гармонистов, баянистов не хватает. Значит, у нас тут депутаты, ваши помощники, тоже сказали: надо нам учиться играть на баяне, мы тоже хотим на гармонии. Я чувствую, что у нас скоро, вот знаете, такое прям целое движение с народом, с баянами. Вот у вас, какую бы вы песню сыграли людям? Каждый должен заниматься своим делом. Ну, это понятно. Вот, знаете, всему свое время.
Я музыкальную школу закончил по классу баяна. И, ну, дадут мне баян в руки, я, наверное, чего-нибудь там вспомню. Но я 100% сыграю гораздо хуже, чем любой из ваших гармонистов, кто вот у вас задействован в «Искре-камине». В общем, вы наш, все равно наш. Я ваш давно и всецело, но я к тому, что давайте гармонисты будут играть и петь, я буду делать так, чтобы это стало возможным и чтобы это услышало как можно больше наших зрителей, чтобы это шло в массы, и буду вам помогать. Но если помечтать, ну как вот вам письма пишут, Да, у нас много писем. вот мне бы сказали, вот у тебя есть Напиши возможность письмо, да? написать письмо в «Искре-камина», я бы хотел, чтобы песня прозвучала в исполнении Виталия Абрамовича Вольфовича. Песня «Незабудка». Спасибо вам большое. Вам спасибо. Лишь представлю тебя на минутку, станут мысли светлые и легки. Снова видятся мне незабудки, что растут по лугам у реки. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. В глубину этих глаз окунуться, прелесть скромной познав красоты. И захочется снова вернуться в край лугов из мирской суеты. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Снова это весеннее небо мне напомнило цвет твоих глаз. А с тех пор, как на родине не был, вспоминал их, конечно, не раз. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, не забуду тебя никогда, не забуду тебя никогда.